Всем привет! Вы на канале о полезном, вкусном, интересном. И сегодня мы будем готовить варенье из одуванчиков или одуванчиковый мед. Это является лечебным и очень вкусным средством. Но сегодня я еще добавлю мяту. Итак, приступим. Сначала одуванчики освобождаем от листиков, стебельков, чашелистиков, от всего. Оставляем только сами цветочки. Количество ингредиентов все будет в видео в описании. Все одуванчики я почистила. Я взяла несколько листиков мяты, их предварительно помыла. У меня здесь 400 цветков, поэтому я беру литр холодной воды и водой заливаю цветы. Ставим наше варенье на средний огонь и доводим до кипения. Одуванчики стали закипать, и сейчас я уменьшаю огонь до минимального и провариваю еще в течение 10 минут. Одуванчики прокипели в течение 10 минут, и теперь добавляем пол чайной ложки лимонной кислоты. Все перемешиваем и провариваем еще 20-25 минут. Огонь не увеличиваем. Лепестки проварились 25 минут, я их выключила, и теперь нужно их процедить и лепестки отжать. Отвар я процедила, он у меня получился вот такой мутный. И теперь ставим его снова на огонь и доводим до кипения. Начинает варенье у меня закипать, и я сейчас буду добавлять 1 килограмм сахара. Мое будущее варенье закипает. Добавляем сахар 1 килограмм. Помешивая, доводим до кипения, чтобы сахар растворился. И сейчас мы будем видеть, как мутная вода превращается в прозрачную. Ой, какой пошел запах приятный. Одуванчик с мятой здорово. Пахнет вообще прекрасно. Варенье начинает закипать, образовывается пена. И сейчас пену я снимаю, огонь убавляю на самый минимальный и провариваю в течение 45 минут. После того, как вода закипела, варенье уже стало прозрачным. Пена сейчас уйдет. Варенье прозрачное, приятного цвета и очень приятного запаха. Все варим в течение 45 минут. Вот и все. Наше медовое варенье готово. Можно выключать и разливать по банкам. Посмотрите, какого красивого цвета оно получилось. Настоящий мед. Разливаем. В итоге из 400 одуванчиков у меня получилось 3 банки меда. Одна 250 мл и 2 по пол-литра. Сразу крышками я не закрывала. Ночь они у меня постояли, остыли. Теперь можно закрывать и хранить в прохладном месте. Всю зиму варенье может храниться, ничего ему не будет. Но если вы достаете и наливаете в открытую емкость, то варенье может засахариться. Поэтому держать его надо обязательно закрытым. Засахаривается оно очень быстро. Все-таки это не настоящий мед, а одуванчиковое варенье. И это надо помнить. Ну и так получилось очень вкусно. Вот и все, что я вам хотела показать. На сегодня я прощаюсь с вами. Если вы не подписались, обязательно подписывайтесь. До новых встреч на канале о полезном, вкусном, интересном.